Все больше и больше людей покупают дровяные печи для создания уютной атмосферы. Но их мощности хватит и на то, чтобы обогреть целый дом. Они экономичны, а новые модели с низким уровнем выбросов меньше вредят окружающей среде. Мы расскажем, как они работают, чтобы у вас потеплело на душе. Каждая печь снабжена экраном из нержавеющей стали, расположенным над горящими поленьями, который предохраняет верхнюю панель от интенсивного нагрева. Кроме того, он замедляет выход дыма через дымоход и тем самым сокращает восходящую тягу, которую, поднимаясь, создает нагретый воздух. Производство печи начинается с больших стальных листов толщиной 8 мм. Управляемый компьютером лазер вырезает заготовки, которым рабочие придадут форму различных частей печи. Лазер рассекает металл быстро и крайне точно. И так как для резки используется интенсивное излучение, а не давление, то края заготовок получаются ровными и аккуратными. С помощью мощного магнита рабочие поднимают заготовки и переносят их в следующий цех. Самый большой кусок становится корпусом, частью, которая образует боковые и задние стенки дровяной печи. Чтобы придать ему форму, рабочие используют станок под названием гибочный пресс. Под управлением компьютера этот большой гидравлический пресс сгибает лист стали в строго определенных местах. Теперь корпус фиксируют на станке для последующей сварки. Приварив фронтальную стенку к корпусу, приступают к воздухозаборнику, через который необходимый для процесса горения кислород поступает в печь. Затем приваривают верхнюю панель, экран и воздушные каналы, которые располагают рядом с крышкой для подачи кислорода для горения. Качество сварки в дровяных печах имеет огромное значение, потому что швы должны быть достаточно прочными, чтобы выдерживать высокие температуры. Теперь приваривают днище печи. Через отверстие в центре золу сметают в расположенный снизу зольник. Затем приваривают хомут – стальное кольцо, с помощью которого к печи присоединяют дымовую трубу, что ведет к дымоходу. После этого рабочие прикручивают плиту к сварной подставке, также изготовленной из стали. Тем временем идет работа над дверцей. По периметру дверной рамы приклеивают стекловолоконную ленту с помощью клея на силиконовой основе, устойчивого к высоким температурам. Лента не дает воздуху просачиваться через дверь и раздувать пламя сверх меры. После установки запирающей ручки приваривают петли. Внутренняя часть печи или топочная камера. Именно здесь горят дрова. Ее выкладывают кирпичом, чтобы защитить стенки от деформации при воздействии высоких температур. Со временем кирпичи изнашиваются, но их легко заменить. Последней из стальных деталей устанавливается крышка зольника. Затем автоматический конвейер перемещает печь в покрасочный цех, где роботизированная рука напыляет слой жаропрочной краски. Когда краска высыхает, рабочий снимает дверцу, чтобы установить стеклянную панель. Это не простое стекло, а керамическое. Оно способно выдерживать температуры до 1090 градусов по Цельсию. Когда стеклянная панель установлена, крепят декоративные элементы и информационные наклейки. Затем дверцу устанавливают на место и закрывают. Наклепывают логотип компании и фиксируют вентилятор на задней стенке. Вентилятор распространяет тепло, которое генерирует печь. Когда дровяная печь покидает завод, краска на ней уже высохла, но еще не прокалена. Жар прокалит ее, когда вы в первый раз растопите печь. А теперь пришло время устроиться в кресле, вытянуть ноги и насладиться уютом.